І його різкі, але справедливі условлення сподобалися багатьом глядачам щодо того, хто, е, хто яким ліфтом піднімається чи опускається е, там, е, які у нас у нас, е, у нас найбільша армія чи батальйон генералів у усьому світі. Але тепер, Каміль, ви займаєтесь народним контролем. Да. Ви добрий день. Переселенець з Донеччини, якого можливо тут е, хтось іще не розуміє. От щодо до сміли. Народні контролери це, це дуже здорово, що є громадська організація. така. Що побачили ви в цьому от інциденті? <говор> uh, ну, данная ситуация для меня она не оказалась uh, что таким, uh, чего я не ожидал, потому что то, что происходит у нас в государстве, это все явно uh, такие вещи. Вот да, я действительно я переселенец, я беженец с Донецка. Я не знаю, как это еще можно назвать. И еще воин с Донецка, который воевал за свою землю. И вот, и, <говор> и, на, и вот на, на той сессии прозвучали такие слова, и а, у меня спросили: а ты а, звидки? Я говорю, я с Донецка. А что ты тут робишь? Я вот эти слова меня. Просто возмутили до такой степени, но ну, хорошо, я ведь не спрашивал а, разрешения приехать на Майдан, поехать в АТО, а, ни, ни у кого об этом не спрашивал. Я просто приехал защищать свою страну, свою землю. И вот тысячи дончан, которые сейчас воюют, которые погибли, воинов, и вот когда они придут и у них спросят, а что ты здесь делаешь? Вот такие факты, когда ко мне люди подходят и говорят, вот я пошла в больницу, там беременность или что-то еще еще по каким-то проблемам в больнице, а вы, говорит, переселенец, вы не жители города Киева. Ну вот, значит, в кассу нужно внести тысячу гривен. Это что такое? Это что за бред такой? Ведь э, это, это та категория населения на сегодняшний момент, которая действительно пострадала. И я говорил в одной из передач, Украина тогда состоится, когда жителям Донбасса поставят памятник. Потому что если бы не в 2014 году в, Донбай, в Донецке это все получилось, то это было бы в Киеве. 15 во время выборов э, президента Януковича. Да. Это было бы здесь. И поэтому, если мы вот это поймем, тогда Украина будет. Тогда мы не будем зависеть, нет олигархов, мы будем зависеть только от себя, от своих действий, правильных действий. А, а вот э, пример смелый ⁇ это яркий показатель тому, я вот э, даже э, какой-то доживю испытал, когда мы зашли в зал и зал заходят люди в камуфляже, обозначенные повязками свой-чужой, там желтые повязки у них были на правой руке. Видя ситуацию, я задал вопрос одному из депутатов, а кто их сюда позвал? Он с такой насмешкой, это вы их сюда позвали? Но Для того, чтобы не провоцировать конфликт, мы начали с сессию, если так, то так. Они все-таки граждане Украины, откуда, откуда бы они ни были, имеют на это право. И вот в той ситуации, когда голословные обвинения – не подкрепленный ничем а, выходит на сцену непонятный человек представляется там то ли правовым сектором то то ли правым сектором Но проще это все это да. это, это, это бандюки да. потому что если я сейчас одену белый халат я же доктором не стану там да. а, а, одев форму и представляясь правым сектором я знаю очень много достойных порядочных людей Михай, а, действительно патриотов не Украины форму конечно вы воевали, и вов... это вопрос уже к руководителям этой организации спросить этих людей кто они такие по какому они праву за, занимают такие позиции они приходят и имеют право говорить представителю власти, забирать у него микрофон. И вот в этой ситуации я как представитель народного контроля и друг, и советник головы я в ситуацию вмешался. И ну, вся страна это видела, что там получилось. Потому что ну, я вижу, ни не, не драться, ни не воевать они не умеют. Это, это, это просто шайка непонятных людей, руководимым каким-то отбросом. Вот, у меня другого ну, нет. Так. Ну, они так привыкли, вы, вы понимаете, Камиль. Вы воевали, вы видели смерть в очи, вы бачили правду. А тут они никогда правду не жили, а, Ну, так самое интересное, что был разговор, там были, я смотрю, ребята, которым 17-18 лет. Я подошел, говорю, вам, вот как вы? А, вот они в форме правосектора, они говорят, вы извините дядьку нас. Мы, мы, не понимали, для чего нас сюда привезли. Вот, вот это вот людям, детям, нашим детям вбивают в головы разные вещи, ведут непонятные лидеры, и мы в итоге идем в пропасть. Нам может быть с этим разобраться, с лидерами нашими разобраться. Мы что... не можем вот сегодня разбираться с генеральным прокурором, с премьером, и так оно и лишится. Тому смело, у нас уже надея, заявляется, я послухал зараз Алексея, и я думаю, что наши телеглядачи теперь будут пыльно смотреть за тем, как там будут развиваться события. Ну так вот действительно смело это есть физические процессы, которые мы не э, в состоянии изменить. Физика есть физика. И если смело есть ментальный центр Украины, то действительно это центр. И вот физический процесс, когда мы кидаем э, камешек в воду, круги Финку, отходят да, да, от центра, вот, э, вот и есть эта задача смелая. Вот то, что мы смелее сможем показать всей Украине, то и будет на Украине, ведь смело во все времена и во многих времена она была действительно э, знак, знакомым городом, знаковым местом для Украины. Ведь э, герб города Смела ⁇ это девушка, ломающая стрелу. И вот на сегодняшний момент нам нужно действительно обратить внимание на э, Смелу, потому что это было заложено не нами. Это было заложено когда-то. Треба вот для истории, вот... а он их ибо знает. Именно так. Ну, а что ж они знают? Дело в том, что я, я, бы, я бы не винил там вот этих наших политиков, хотя их политиками назвать тяжело, потому что, ну, мы сами их выбираем. И, ну, как, вот он барыга, проще говоря, он барыга. Он привык торговать. Он на государство смотрит как на предмет торга. Звучайно. И поэтому его ментальность не позволяет ему. Он продал и пошел дальше искать, что ему продать. Точно так они и действуют. Вот мы, народ и государство Украины, мы должны обратить на это внимание. Не выбирать людей, которые нам что-то обещают, коврички, пельмени лепят, или что они там вот, тот же руды. Да, это, это действительно нонсенс. Когда в городе дорог нет, в априори их нет. И э, вот эти депутаты, которые меняются, и они и одни и те же. ну хотя бы вот гражданин -то уже той же смены посмотрел: а зачем мне такой депутат? Ты третью каденцию, каденцию сидишь, а у нас у нас дорог, у нас ямы вот такие. Так что ты у него у него, него властный бизнес. Ну да, он, у него мне дорожник ему яму все равно. Так, а, вот, вот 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 И вот, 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 вот. мы мы его считаем О, это, это хозяин. Вот, нам нужно, да на него равняться нельзя. І заравняться на, на варюгу крадія не можна рівнятися. Конечно. А зараз їм ще що? E, начебто дають самостійність. А яку самостійність? E, грошей не дають в бюджети міські, але зате ж вимагають і вішать. Зараз у профтехосвіті таке катастрофічне явище, кожне профтехучилище повісили на місцеві бюджети, в яких немає грошей, не заплановано. І держава вмила руки. А тысячи людей лишились образования. Так, так вот, дело в том, что мы куда мы идем? В 21 века мы возвращаемся к феодальному строю. Это что? Это дальше из истории. 6 класс вассал моего вассала, не мой вассал. А -а -а. Это мы все помним. Вот мы возвращаемся именно к этому. Вот. А то, что на, наверху сбросили, а вы там разбираетесь. А то, что там система МВД, которая действительно должна следить за, за законом, они тоже там все повязаны. Я а в Донецке я еще я занимался, я занимался ребятами, я готовил к службе к, к армии. У нас была масса бесед на, на эту тему а, патриотизм и все такое. Вот мы сидели в студии. И был такой, ну что Патриотизм, я говорю Ну о каком о патриотизме может идти речь Когда молодой человек, поступающий В училище МВД, он уже заранее Знает, сколько папа за это заплатил денег чё? Так. То есть, он Будь уже идет, нарушает, быты, Нарушая закон Рядом сидит полковник МВД Начальник одного из РУВД и говорит, да, это Действительно так, потому что ну, Они же проходят к нам, мы им даем Направление, я спрашиваю, а зачем Ты идешь в милицию? Ну, для того, чтобы чтобы поправить свое семейное положение финансовое. Так. И вот в, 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 в этой системе, которую ну, не мы построили. Нет, это не мы построили. Так мы маємо и вбудоваты нормальную систему. И вот мы попробовали это сделать в городе смело. И вот те вопросы а, а, мне говорят, а вот а, а как же вот милиция ее так а, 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 опустили, так опаскудили. Ну, во-первых, не мы ее опустили, и во-вторых, ну, а, и она система опускается МВД тогда или СБУ тогда, когда они привязаны к какой-то политической системе, а вот эти органы они не должны быть политизированы, они должны должны стоять закон законы, них, и все, да. Да. И вот эти а, а, отмазки а, от того, что вот а он вот придет, эта власть меня спросит, так зачем ты тогда погоны одеваешь? Зачем ты, а, зачем ты а, мундир, офицер, а, поручишь да? ну, Именно так. Ты а, есть представитель закона, и для тебя закон основной. И тогда а, на этом бы все закончилось, если бы каждый занимался тем, что он должен делать. Камиль, ну, це, я вижу, что в, в смелице очень-очень борьба по за нормально жить тя и вот мы, когда с Алексеем подумали, пройдя все, Майдан, все мы это увидели, мы подумали так: ну зачем нам брать в руки оружие и штурмовать зимние? В этом смысла нет. Нас на это толкают. Случайно будут ради, для того, чтобы убивать. И мы попробовали это сделать в маленьком городе. Городе смело. И вот что мы увидели. И опять же, система, которая должна защищать закон, нас не защищает. Все стали в сторону и смотрят, а что же будет дальше. Ну, так вот, дело в том, что во всем нужно начать именно с себя. И вот каждый гражданин Украины должен для себя единственное понять, что он есть гражданин своего государства. И когда он спит, он гражданин. И когда бодрствует, он гражданин. А значит, он должен его защищать. Защищать законом государства. А у нас есть Конституция, основной закон государства, где написано, пятая статья народ является источником власти. Все. Если мы не потребуем у депутата того, что «а почему тебя нет на рабочем месте?» Значит, именно мы, не он, мы нарушаем закон. Потому что согласно закону мы должны у него спросить. А что ж тебе на рабочем месте нет? Вот, вот так вот сегодня в Верховной Раде не будет голосов за отставку генерального прокурора, так не будет э, решено с урядом. Каждый день... Там вам це зрозуміло як нікому. На фронті гинуть люди. Йде війна, ніяке не АТО, чесно кажучи, Та і буде, і Кремль не злізе з цього. А у нас ідуть чвари за те, що ви кажете, за те, щоб маленькими, великими феодалами лишатися да? і за цими схемами забирати у нас з вами гроші, робити нас рабами. І це дійсно це не перебільшення, це факти, які ось на прикладі такого маленького міста в центрі України. Вони виплили так кричуще, що вже далі нікуди боротися будете. А как? А куди ж ми дінемося? Я масси спорту по борбі. А ще боєць, який пройшов найважчі періоди от цієї війни, так званий АТО. И, о, дивлячись на, взагалі, на э, місто, на его потенциал, можно сказать, что оно может быть одним, ну, я вот тоже знаю смело, может быть одним из провідних мест таких, зразковых мест. На И, естественно, ее а место расположения, оно ведь не только центр Украины, а центр Европы. Так, Это ведь тут... действительно так. И э, вот тот потенциал, который -то, э, там есть, и природные условия, и э, место расположения именно центра, это о, с, центровые э, развязки, узловые, как железнодорожные, э, там э, есть все для того, чтобы он процветал. Но дело в том, что ну, вот местечковые церкви, оно им не надо. Конечно. Она у, у он него, Алексей у них... сказал, он даже гроши с бюджета дарит а там уже ш... трава. И, не все, раз... и, и все хорошо. Они э, им все равно, что э, вот люди, которые живут в этом городе, онищают. А они им от этого хорошо, когда они смотрят, насколько он велик, Такими управлять легче, легче конечно, и, с ними. Конечно. А то, что Алексей я знаю, хотел поднять это, то международные турниры юношеский захребет. Да. І висловальний центр, і це могло бути центром Олімпійської Вся країна була б яка мотивація для молоді для майбутнього А, а вот, в цьому, чому аудит? Чому їді от маленькі так, них страшно підняли документи по архітектурі. Они не обновлялись с 92 -го года. Ну, то есть любой инвестор, заходя в город, он сразу... Звучайно, Мои мое вписать все Конечно, по закону, конечно. Так. А тут они не обновляются с 92 -го года. <с и, то есть весь вот этот бизнес, который висит, опять же, на этих депутатах, они же бизнесмены. Косвенные или там сыновья. Да, да, да. вот с 92 года это не обновлялось ничего. То есть вот это все нелегально. И вот только это подняли, и вот Тут же а, начался, ну они сделали это очень рано, Почему? а почему торопились? Потому что начинается сезон тендеров. Звучает, звонит. <Да, ими>, именно так. Да. Вон и между собой это, а, тут, а тут, по правде, может что-то измениться. Измениться, я думаю, такие... Ли... В любом случае, если мы вся Украина останется небезучастным к этому всему... І поміняється все. Ви знаєте, і увага до цього прикута вже, і думаю, що і наша програма буде відстежувати. Ми надамо слово, якщо і іншій стороні. Але я не думаю, що, як часто у нас буває, ми виступають у нас люди, розкривають якісь схеми, а та сторона, про яку кажуть, вже, її немає. І це. Мы, мы, про мы вашу готовы в любом тебе, ракурсе, да. даже вплоть... И было бы неплохо а, в рамках допроса. Именно допроса. Потому что если к нам... Жесткого интервью такое. Да, да. Именно я бы рад, если бы органы заинтересовались этим и посадили вот нас за стол, за стол наших оппонентов. И в рамках допроса уже уголовного дела... Классный вариант. Шел допрос. Да, это вариант. Если мы виноваты сядем мы... В нашій країні Конечно, ми ж так. не кровожерні, але от такі варіанти розслідувань це був би аналіз і аналіз тих помилок. Ну, Як кажучи, помилок, крадіжок і все таке. Крові не потрібно, але кожен має відповісти. Безвідповідальність це хвороба нашої країни. 25 років ніхто ні за що не відповідає. І от народний контроль, який представляє зараз Каміль Валетов, він е, якраз. Наша надія на те, що все ж таки має щось мінятися, незважаючи на те, що буде продовжитися певним чином, що цирк там, в Верховній Раді, на Печерських пагорбах. Але ці крісла треба з під людей, які нічого не вміють, але які хочуть бути yeah. феодалами, як вірно тут сказано. Каміль, удачі вам, спасія. І я думаю, що наші телеглядачі теж на боці тих. кто хочет изменить нашу страну. А сейчас не переключайтеся, будет про футбол. Про футбол реальный и про футбол политический. Через хвилину.